В студии программы важливе російський правозахисник, засновниця группы «Груз-200» из Украины в Россию Елена Васильева. Здравствуйте, Елена. Здравствуйте. С названия вашей группы уже немного понятно, чем вы занимаетесь, но расскажите более подробно. Ну, наверное, в первую очередь надо сказать, что я являюсь председателем правления общероссийской организации, которая называется «Забытый полк», это участников боевых действий. И поэтому, когда начались вот эти все боевые действия, мы раньше, помогая людям там, ну, раненым, бывшим раненым, находить там инвалидные коляски, там какие-то протезы, все на свете я просто невольно поняла, что мне надо пытаться мониторить это, что, что там будет потом, неизвестно. И не ожидала, что это будет такое большое количество людей погибших. Поэтому написала статью на «Эхе Москвы» о том, с этим же названием «Груз-200 из Украины в Россию». Вот это была моя последняя так сказать запись там потому что с тех пор мне запретили на москвы публиковаться хотя там свой блог и э, вот собственно говоря сосредоточились на том что было ясно во первых, жесткая пропаганда в России. Эта пропаганда не соответствует действительности, то есть там ложь сплошная, и э, необходимо было рассказывать людям правду. А правда, она заключается в самой жуткой вещи. Любая война, у нее есть конечный продукт, а этот конечный продукт – это либо погибшие, либо раненые. Вот поэтому мы занялись самыми тяжелыми вещами – это погибшими. Я поняла, что не каждый, конечно, может вот так вот взвалить это на себя. Я до сих пор даже кляну себя, за то, что я это начала, потому что это очень тяжело, безумно тяжело, но тем не менее важно то, что люди узнают правду. Они узнают правду о войне, они узнают правду о том, что там гибнут в большом количестве и россияне, и украинцы, и в общем-то все, что мы делаем, я и мои администраторы группы, мы делаем все возможное для того, чтобы эту войну прекратить. За вашим подсчетами сколько российских военных погибло на востоке Украины? Ну вот тот, те подсчеты, которые мы ведем, они доходят сейчас до четырех с половиной тысяч. Но в последнее время мне стали очень часто писать и звонить по скайпу военные офицеры российские, которые уже бывали. Вот, то есть они побывали в этой командировке. Сейчас их пытаются снова, и они мне все время говорят, что я значительно занижаю эти цифры. То есть на самом деле, я даже боюсь сейчас говорить, сколько. Вот, потому что, на самом деле, это, это все очень сложно пока э, сказать. Ну, вот те около 4,5 тысяч человек, которые, в общем-то, уже есть, вот, они, они, к сожалению, имеют вот такую статистику. А э, официально вот те, которые у нас вот просто нами найдены, и э, э, которые уже строго установлены, это больше 300 человек – вот. И из них только 180 доставлены на родину, то есть похоронены. Первые заявление от матерей в России восприняли как провокацию. И даже матерей обвиняли во лжи о том, что они там, Украине помогают. Как сейчас? Ну, сейчас примерно все то же самое, но только я даже не знаю, у меня такое ощущение, что начинает просыпаться российский народ. Вот это ощущение почему складывается? Ведь матери сначала обуятые горем, они там молчали прибитые, да, а потом, когда вот вот какой-то вот первый этот шок прошел, естественно, каждая мать хочет узнать обстоятельства гибели ребенка, и э, их не устраивает справка, которая там у них была дана, например, что у него инсульт или у него инфаркт или там парень скончался там от потери крови, там много оторвало, а на деле у него там сквозная какая-то пуля, причем где-нибудь там через плечо и через позвоночник, понимаете? Вот то с оторванными головами там привозили. И поэтому матери, естественно, начали задавать вопросы. А они же все телевизор смотрят, российские. Они думали, что правда нет никакой войны, что есть учения. И когда им начинаешь рассказывать, что на самом-то деле вот был бой под Дебальцево, или вот там вот, вот этот лавайский котел, вот там ваш сын, да, вот он, говорит, выносил, выводил пленных, не выходил сам, я начинаю рассказывать, как это было. А когда я к вам приехала сюда, то я проехала и по украинской стороне, и нашла свидетелей того, как они помогали выходить из этого котла и сами выходили. И теперь, когда родители задают такой вопрос, я им просто ссылку на видео даю. Вот посмотрите, ну вот как-то вы будете знать правду. Естественно, они это обсуждают. И местные средства массовой информации тоже рассказывают о гибели там одних, вторых, третьих. Люди задаются вопросом. То есть это центральная реклама, которая пропагандовская такая, она да, слабеет. Слабеет, и это правда. И задумываются сами военнослужащие, потому что они все это видели. Если поначалу кого-то обманули, то теперь они уже, зная, куда могут пойти, зная свои собственные потери, вот, они идти не хотят. И такая вот сложная ситуация в самой Минобороне. Поэтому, вот по мнению, например, офицеров некоторых, которые мне звонят, они говорят, что, может быть, эта война продлится еще месяц, а потом закончится. Потому что будет воевать будет не с кем и некому. Такие акции, как марш мира в поддержку Украины, э -э, тяжело поднять людей? Ведь не боятся Абсолютно люди? Абсолютно не тяжело. А, понимаете, вот у нас пресса наша, она под очень жесткой цензурой. Поэтому мы все давно уже ушли в социальные сети. И очень многие вещи мы просто не публикуем на паблик, потому что понятно, что там следят за всем этим. Но вот на марш мира вот этот последний, который был, например, мы с организовали целую колонну. Причем мы не знали, как сделать сделать нам это, чтобы это была колонна груз-200 из Украины в Россию, либо э, сделать отдельную колонну, то есть разбить на две, или сделать одну колонну антивоенного движения «РАД». И мы поняли, что надо лучше делать все-таки вместе антивоенное движение «РАД». Э, и э, мы распечатали фотографии погибших десантников людей было на этом марше очень много, то есть вот если посмотреть там, короче, там четыре километра да, движения, которое нам надо было э, пройти, вот э, мы его шли, то есть мы э, э, прошли его за полтора часа, потому что шли медленно очень, и до позднего вечера люди еще только подходили и начинали это движение. То есть э, официальные источники источники сказали, что там было 1010 человек, на самом деле мы считаем, что было там до 200 тысяч человек, вот, и мы вот с этими плакатами, вот с этими фотографиями шли, когда там стояли ОМОНовцы рядом, мы очень громко, дружно кричали Руки прочь от Украины, хватит груза 200. И когда особенно проходили вот от, от скопления, недалеко от скопления вот наших ОМОНовцев или же там внутренних войск, просто выставляли вот эти фотографии. Те сначала смотрели там, а вот какие-то идиоты бесятся, и вдруг вот у них лиц, видно было, что у них лица меняются, они видят кучу фотографий погибших российских десантников. То есть для нас мы этот марш мира превратили в такой большой еще флешмоб, который повлиял на, на военных. То, что говорит ваше телевидение, мы знаем. А вот что говорят обычные россияне, что они думают, что сейчас происходит на востоке Украины? Ну, видите, опять, это такое неоднородное абсолютно. Потому что если те люди, которые думают, которые не поддались на вот эту вот... Не знаю на эту зомбо-пропаганду, наверное, так правильно будет. Они изначально все на стороне Украины, и таких людей много, вот. А многие сейчас они просто тоже начинают задумываться, ну что, -то... то есть сначала оглушенные пропаганды, они там поверили в то, что да, вот Украина стала фашистом, а теперь они начинают задумываться над этим и вот, собственно говоря, когда я езжу, вот я сейчас проехала, была в Киеве, проехала по зоне АТО. То есть объехала весь Восток, теперь я приехала к вам на Запад. Я тоже езжу везде, ищу злобных бандеровцев. Дорогие телезрители, пожалуйста, покажите мне хотя бы одного. И фашистов, потому что одного бандеру я нашла. Он у вас памятником стоит. Вот. А на самом деле просто показать вот эту несуразность, вот эту глупость, на которую повелись многие россияне. И мне кажется, что что-то что уже вот есть движение. Люди начинают начинает от этого морока немножко отходить. Вам тоже достается немало от российских СМИ из-за вашей деятельности. Да, да? мне вчера уже на всю страну уже провозгласили, все, уже штамп есть. Вы открыто э, критикуете Путина его политику. Вам угрожают? Вам, вам не страшно? Ведь это очень опасно. Все знаем, что. С этим человеком шутки плохи. Да, этот человек не имеет аллергии на кровь, этот человек э, очень мстителен. И, конечно, с одной стороны, его можно уважать за то, что он там э, собрал такие кучи умов, которые э, там вот так вот построили и так вот прогнули страну. Но для меня это человек с первых дней, когда он был... Ну, я его не избирала, и я всегда к нему относилась с очень серьезной критикой. А теперь, да, я не боюсь говорить о том, что у нас вот эта сладкая парочка твикс, которые Путин и Медведев, два злобных карлика, которые занимаются вот тем, что там в чехарду играют сначала один президент, второй премьер, потом один премьер, второй президент и так дальше они, по-моему, до скончания века готовы делать. Мы понимаем, что всю структуру, которую они создали в России, это структура ФСБшная. То есть ни в одной стране мира сотрудник ФСБ, который должен защищать государство, не управляет страной, а у нас управляет. Соответственно, он умея и, и знает, то, чему его научили, они делают это все по образу и подобию своему. То есть у нас, по сути, теперь вся Россия превращена вот в такой вот жестко ФСБшный какой-то там филиал, в котором все друг за другом следят, все друг на друга стучат. И да, в протесте быть очень тяжело, постоянно идут угрозы, каждый день очень много. Вот. Но, знаете, еще опять, угрозы угрозам рознь. Бывает, когда пишут нормальные люди, которые там уже можно правда испугаться. Вот. А бывают такие, вот, когда огромное количество троллей пишет, и они употребляют, по сути, одни и те же слова. Вот. Это ясно, что это заказная такая штука. Вот. Но да, страшно. Все страшно, деваться некуда, уже этот предел страха он переш, ну как перешагнула через него уже и понимаю, что назад пути нету, а впереди пока еще тоже так все вот так вот туманно. Как вы видите решение конфликта на востоке Украины? Знаете, у меня есть свое видение. Я его опубликовала у себя в блоге а в первую очередь вашему президенту Порошенко и президентам бывших союзных республик необходимо снова собраться для того, чтобы вернуться вот в момент распада страны и юридически наконец-то оформить свои границы. Потому что ни одна из стран границы не оформила. Вот я когда спрашиваю украинцев, которые говорят, да нет, вы глупость говорите, я говорю, хорошо, вот как вы получили гражданство Украины? Вот вы жили в СССР, как вы его получили? Я паспорт поменял, нет, стоп, паспорт поменять, я тоже паспорт поменяла. Но есть процедура. Юридическое. Ты пошел, ты написал заявление о том, что прошу вас предоставить мне гражданство Украины. Нет, не написал. А в России уже есть решение Верховных судов о том, что старый паспорт СССР остается действительным. И... Э, Например, та же Россия, она ведь она не правоприемница СССР, она не, при, не правоприемница РСФСР, потому что это вообще новое образование. И у вас, Украина, новое образование, и Казахстан, и страны Балтии. То есть понятно, что Путин сейчас в этих условиях он не пойдет на подобную вещь. Но для этого нужно содружество других бывших союзных республик, которые сядут и, наконец-то, эти границы определят. И тогда для международного сообщества станет понятно, что вот в предел этой границы за пределы этой границы вторглись войска России. А пока для них это вот какой-то такой вот конфликт, который не улажен. То есть с Грузией это же произошла вещь соседи. вот так же, как у вас Приднестровье отжали. Это, это вот все э, звенья одной цепи. Сделайте юридически. Тем более Путин сам. Он говорит, не надо обращать внимание на юридическую сторону вопроса, давайте поговорим о морально-этической. Так, стоп, давайте-ка посмотрим все-таки юридическую. Вот. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. І було дуже цікаво почути те, що що є насправді. Бо в нас можливості тільки через інтернет, або через таких людей, як ви. Я вам дуже дякую. Спасибо. А у мене просьба така: спасибі всім тим, хто цю інформацію розпространяється. І найголовніше вам журналістам, тому що тут можна говорити, говорить правду, і ви допомагаєте нам цю правду донести до людей, в тому числі до Росіян. Я вам дуже дякую нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.